3 декабря 1942 года. Норвежские территориальные воды. В ходе атаки вражеского транспорта советская подводная лодка К-3 обнаружена 3 кораблями охраны. На субмарину сбрасывается несколько десятков глубинных бомб. Уклоняясь от них, лодка несколько раз ударяется о грунт. В результате повреждений на поверхности моря образуется пятно дизельного топлива, которое выдает местоположение лодки. Оставаться под водой значит обрекать себя на гибель. Камдив Гаджиев, находившийся на борту К-3, предлагает всплыть и вступить в артиллерийский бой с кораблями противника. В результате боя были потоплены 2 корабля, а 3-й ретировался. Так завершился бой одной из знаменитых крейсерских лодок типа К, прозванных моряками «Катюшами». В начале 20-х годов прошлого века штаб рабоче-крестьянского Красного флота сформулировал задание на проектирование эскадренной подводной лодки. Она должна была оснащаться мощным артиллерийским вооружением и нести службу вдали от баз автономно и совместно с эскадрой. Взаимодействие подводных сил с надводными кораблями считалось важной составляющей успеха в боевых действиях. Причем эскадренным лодкам предстояло наносить удары первыми. В требованиях к подводным крейсерам, помимо прочего, значилось: надводная скорость не менее 22 узлов, 6 носовых и 4 кормовых торпедных аппарата с двойным запасом торпед, артиллерийское вооружение калибра не менее 100 мм и дальность плавания до 15 тысяч километров. К реализации проекта приступили в 1926 году. Первой стала субмарина типа «Д» «Декабрист». Надводная скорость этих лодок составляла всего 15 узлов, что не устраивало заказчиков. Следующим проектом в этом классе стали лодки 4-й серии типа «П» «Правда». Надводную скорость крейсеров удалось увеличить до 20 узлов. Но при этом сильно увеличилось время погружения и ухудшилась подводная маневренность. К 1935 году инженер-контр-адмирал Рудницкий предложил проект крейсерской эскадренной подводной лодки под индексом 9. Характеристики проекта показались командованию флота многообещающими, и КАЭ-9 был принят за основу будущей субмарины. 27 декабря 1936 года были заложены первые 3 подлодки типа «К». Строительство осуществлялось на заводах в Ленинграде. Крейсерская подводная лодка типа К 14 серии «Катюша». Водоизмещение подводное 2200 тонн. Скорость надводная 22 узла. Дальность плавания надводная 15 тысяч миль. Предельная глубина погружения 100 метров. Оружие: 10 торпедных аппаратов с боезапасом 24 торпеды, 2 100-мм орудия, 2 45-мм орудия, 20 мин. Конструкция лодки была двухкорпусной. Внутренний прочный корпус изготавливался традиционным методом клепки. При сборке наружного корпуса крейсера широко применялась электросварка. Корпус был разделен на 7 отсеков. Во втором отсеке находились одноместные каюты и кают-компания командного состава. В 4-м располагались старшины. Команда размещалась в 1-м, 6-м и 7-м отсеках. Подводные крейсеры имели 2 перископа большой светосилы, приспособленные, в частности, и для фотосъемок. Коротковолновые радиостанции лодки обеспечивали устойчивую двухстороннюю радиосвязь даже на самых дальних дистанциях. Первоначальное тактико-техническое задание предусматривало наличие на подводной лодке самолета. Такой самолет под шифром СПЛ был построен конструктором Четвериковым, но впоследствии от самолета отказались. Главным оружием «Катюш», как и других подлодок, были торпеды. 6 торпедных аппаратов в носовой части и 4 в кормовой. Все аппараты обеспечивали пуск торпед с глубин до 15 метров. Артиллерийское вооружение составляли 2 100-мм и 2 45-мм орудия. Для подлодок типа «К» был разработан оригинальный вариант минного устройства. Но к началу испытаний серийный выпуск мин еще не был налажен. Первые испытания «Катюш» прошли на Балтике. В приемном акте головного корабля серии указывалось:
Подводная лодка находится на современном техническом уровне и по своим тактическим элементам значительно превосходит зарубежные лодки подобного типа, в особенности по вооружению и скоростям. Самая мощная и самая быстроходная. Вместе с тем комиссия выявила ряд серьезных недостатков. Заказчиков не удовлетворяли мореходные качества лодки и плохая герметичность надстроек при ходе в надводном положении. К тому же отсутствие мин не позволяло полноценно проверить минное устройство. Комиссия постановила продолжить испытания в июле-декабре 1941 года. Но война помешала доработать проект. Первоначально планировалось построить 62 подводные лодки, причем больше половины для Тихоокеанского флота. В глубоководных просторах океана большие «Катюши» чувствовали бы себя в своей стихии. Но в действительности ни одна крейсерская лодка типа «К» в годы войны до Тихого океана не добралась. К началу Великой Отечественной заводы сдали флоту 6 «Катюш», которые к осени 1941 года вошли в состав Северного флота. Перед ними была поставлена следующая задача: действиями крейсерских подводных лодок нарушать морские сообщения противника вдоль побережья Норвегии. Осенью того же года крейсерская лодка К-22 вышла в боевой поход. Поставив несколько минных банок, «Катюша» начала поиск кораблей противника. Ее артиллерия потопила транспорт, бот и нефтеналивную баржу. Позже в том же походе были уничтожены еще 2 транспорта и 1 сторожевой корабль. Как сообщила разведка, на одном из кораблей находилось более 30 тысяч полушубков, предназначенных для егерей германского горнострелкового корпуса Норвегии. Зимнее наступление противника на Мурманск было сорвано. Другая крейсерская лодка К-2 во время своего боевого похода артиллерийским огнем уничтожила транспорт противника и по возвращению на базу отсалютовала холостым артиллерийским залпом. Так на Северном флоте родилась традиция завершать успешные походы холостыми выстрелами по числу потопленных кораблей. В начале июля 1942-го немецкая эскадра во главе с линейным кораблем «Тирпиц» вышла на перехват союзного конвоя «Пик Ю-17». Чтобы не допустить немецкую эскадру к конвою, командование Северного флота заблаговременно послало в районы прибрежных норвежских вод несколько подводных лодок. Среди них была и крейсерская К-21 под командованием Героя Советского Союза Лунина. 5 июля 1942-го субмарина обнаружила немецкую эскадру и начала маневрирование для выхода в торпедную атаку на Тирпиц. Корабли противника шли противолодочным зигзагом, все время меняя курс. Лунин был вынужден постоянно поднимать перископ на короткие промежутки, чтобы вести наблюдение за целью. Тирпиц повернул прямо на лодку. Залп из носовых торпедных аппаратов оказался невозможен. Пришлось атаковать линкор кормовыми торпедными аппаратами. В результате атаки Тирпиц получил повреждения, а один из эсминцев сопровождения был потоплен. Лодка погрузилась, ожидая атаки кораблей охранения. Но ее не последовало. Тирпиц вместе с эскадрой был вынужден вернуться в фьорды Северной Норвегии и в военных действиях участия больше не принимал. Спустя 4 дня субмарина возвратилась на базу. Ее встречали как победительницу. Таким значительным списком побед в то время не могла похвастаться ни одна советская подлодка. Число поросят на праздничном столе – это число потопленных кораблей за один боевой поход подводной лодки. Первый кусочек идет лучшему торпедисту. Командующий Северным флотом вице-адмирал Головко поздравляет североморцев. Нашему военно-морскому флоту слава! В октябре 1942-го К-21 была награждена орденом Красного Знамени, а спустя 40 лет, в 1982 году, ее установили на пьедестал в Североморске как мемориальный корабль Северного флота. В
течение войны было построено еще 5 крейсерских подводных лодок, 4 из которых с успехом воевали на Балтике. Всего за годы войны «Катюши» уничтожили 55 боевых кораблей и транспортов противника. 2 субмарины были награждены орденом Красного Знамени, а 1 стала гвардейской. 3 командира подводных крейсеров удостоены высокого звания Герой Советского Союза.